Друзья, приветствуем на канале United Farmers. Доброго дня всем. Мы в Житомирской области, в Любарском районе приехали на льон. Вадим Иванович люб'язно нам погоды все показать. Скажем, льон наш посев был 7.04. Это поле сеялось. Здесь уже все произведены гербицидные обработки на Сейчас будет еще одна энциклицидная обработка здесь от вредителей. Как бы сеяли мы где-то около 5 миллионов. На... Здесь были участки, где то немножко больше, 6 миллионов там сеяли в зависимости. Это, в принципе, норму придержались. Всходы получили дружные. Как бы мы видим здесь. Мы можем посмотреть. Достаточно Где-то высота льна сейчас на данный момент 60 сантиметров. Он в активном сетении идет. По сорняку у нас есть березковидный горчак. Немножко недолго не смогли до уничтожить и весь небольшие количества. Все остальное в принципе мы забрали. Злаковых нету. Двудольных кроме него тоже нету здесь. Прошли а, дожди, немножко он пострадал у нас от град, был, но он в, ми, в меньшей мере был от града пострадавший. Здесь полосой, ну за, зацепила часть поля, как бы у нас. Посмотрим, что покажет у нас. Что у нас тут уже по коробочкам? Вот. если мы посмотрим, вот видишь, уже вот вот еще новый, которые, а это вот уже есть, которые коробочки уже образовались, в них уже будут. Формируя, формируется надо ножичек ловзать но ну, уже есть mm -hmm. уже полностью без ножечка неудобно вот и семена да. mm -hmm. уже все uh -huh. теперь uh -huh. он будет uh -huh. наливаться дозревать а сколько у него уже вегетационный период длится когда мы сели его ну уже где-то 70 это седьмой день от даты посева ну 7 сегодня у нас 17 17 дней ну где-то 77-78 день это мы сейчас на поле где у нас сорт глаз да, да и мы сможем есть. еще поехать посмотреть сорт. Ну другой у нас сорт. еще сорел, да если мы там проедем там было немножко дожди Посмотрим. Можем да посмотрим. Ну и, в принципе по развитию у них разница в посеве там несколько дней, дня три наверное. А, визуально тоже та же густота. В принципе он неплохо сделан там стоит. А как впечатление от а льна? Ну вчера, вчера он ну, очень активно был свел, был синий. Сегодня уже цветков меньше. Я думаю завтра если мы приедем у него опять будут цветочки, он будет опять поле будет э, более такое синее. Плюс дождик прошел такой небольшой вчера. поэтому ну, как-то так. А до дождей, как он выглядел, тоже радужным? Таким? Ну, в принципе, он равномерный. Он хороший исхода равномерный. Мы застали дожди, как раз он зашел нормально, равномерно. Ну, не смотрим, где какие-то маленькие уплотнения были, это ложбинки, низины, да. А так, в среднем, в принципе, мы видим, что поле у нас, если посмотреть, оно достаточно у нас ровное его нет уж он ниже выше как бы значит сходы были хорошие как бы в этом плане плюс как бы ну нормально а кто какой был предшественник в реально здесь была кукуруза на зерно на да. всех полях была кукуруза да, либо всех, да, Ну, Была кукуруза была кукуруза гибридизация например. а ну, когда да. выбирали поля почему именно эти выбрали ну, мы выбрали, у нас была здесь еще в этом кукуруза, мы сделали изоляцию для гибридизации. Вот наши поля Пионера, как раз машины, представители пионера объезжают поля, смотрят. Поэтому мы здесь как бы сделали изоляцию. 300 метров, поэтому получилось вокруг один гибрид на семена пионера, там второй гибрид. Там третий гибрид. Вы решили, что лен да. оно, Не, да? ну просто мы посеяли он плюс для себя у нас есть э, для себя видно для семян плюс мы смотрим как развитие этой культуры как она покажет. Отлично. Какой выход зерна, какая будет у него масса после него останется. Ну, так что как-то так. Будет очень интересно, я очень уже жду когда уборка. Ну, как как это будет происходить? Приедешь на уборку, приедешь еще раз, посмотрим как он будет уже набираться. Какие okay, будут семена? Не так давно кто-то тут нам обещал красивые голубые поля, а оказался не такой, что он красивый голубой. Он такой Просто кто-то кто, кто к нам не ездит, а больше ездит на юг. А так вот он будет цвести. Вот. Это же вот цветочки все. Это еще не сама. Это будет все как бы очень много будет цветков. Берю в Ізмаїлі є а, лінейки льна, я їх посіла ще рано про щось говорити, а, трохи пізніше вже буде більш така продуктивна розмова. Але зараз а, трохи покажу, як вже зараз можна побачити різницю між двома сортами. В нас тут глас і сорел. Я зараз шла, а, і я вже візуально на сьогоднішній день візуально по кольору бачу різницю. Тобто а, 100% далі буде набагато цікавіше. Так, ну, трохи показую, потім вже з експертами будемо. Це в нас глаз. Ось так він виглядає. Ось так от. І зараз покажу серел. Ось, я не знаю, чи передає відео. Я дуже намагаюся, щоб воно передавало, але а, ну, бачите, де да, різницю? Поряд один. Якщо не бачите, то вам точно буде потрібно к нам а, на семінари приїжджати, щоб побачити все це вживу. І ось тут вже така ось стадія. Озерова вже трохи інший стан. Ехали на другое поле с другим сортом. Сорт Сорел. У нас это чуть более ранний сорт. Он уже как бы у него больше уже образовалось резинок. Мы видим уже он такой уже. Более отсвел. По-другому выглядит. Катя больше нравится. И выше он намного, да, не, он не выше, он где-то такой же идет. Да? Да, там тоже 60 сантиметров, 55-60, где-то этот у нас, где-то 60-65, где в зависимости от поля от этого. А почему он по-другому выглядит другой визуально? Сорт, другой сорт, разные сорта по-разному, разная генетика у них. Интересно будет посмотреть, что в итоге будет. Обычно тут кто хорошо выглядит, не всегда хороший в итоге оказывается. Ну, ну просто может быть, тут будет чуть дольше э -э сорт свести. Мы же еще не видим. Мы уже... Самое больше, лучше нам покажет комбайн, бункер. Покажет, что у нас будет, какой сорт будет. В Измаиле за счет того, что недостаточно влаги в сравнении с э, Любером? там он более как по суше, да? Не такой пышный, ну, что в ли? В Измаиле густота посева меньше, как бы сеяли. Здесь густота больше, там, да. Плюс, конечно, в меньше влаги. Здесь влаги достаточно, плюс было где-то у нас здесь 130 миллиметров за июнь выпало был град даже местами здесь на, даже на этому то поле с той стороны зацепило градом поэтому как бы вага есть достаточно много через день дожди идут поэтому тепло он очень хорошо вегетирует конкуренции нету да, у него по особенному растению на этом поле кое-где у нас есть просто падается подсолнух еще прошлогоднего. Здесь также присредственная кукуруза, та же самая обработка, также аммиачная вода вносилась, как мы в предыдущем видео рассказывали. Защита была уже сделана вся по поводу гербицидной. Сейчас будет только инсектицидная защита против Ведителей. Ну, кстати, я хочу сказать, что вот ну, мы же стояли только что, просто ровно и не двигались на поле, я не вижу бабочек. В Измаиле же очень много бабочек снова. Ну, Измаил – это южный, конечно, там, там больше их популяций, те же всех э, совки. Здесь, может быть, из-за того, что более позже наступает тепло, там они раньше могут выйти, там две-три может быть, Раз, здесь одна будет, только в зависимости от температуры даже по вредителям отличаются. Да, здесь они тоже будут. Здесь свои вредители, на юге другие вредители, как же там. Какой-то жук на меня черный, вот уже не первый ну, раз. Сел. Тоже очень много. Мы же на природе находимся, Катя. Если там просто что-то ты видишь, что-то ты не видишь. Ну. Обработки одинаковые будут. Угу. Тут много жука какого-то черного смотри. Поэтому надо обрабатывать по любому, не ждать, надо да, пока тут будет много бабочек. Ну, бабочек бабочка какая то визуально мы с ним же поле, мы не видим мотылька. Да, никого не, видим. Не вижу. мотылька, но он будет чуть позже. Мы не видим ни тли, ни какой-то другой, какой-то, ну, каких-то таких родителей, потому что пшеница еще как бы не, начала, не, начало, не начало собираться. Поэтому здесь мы заранее системными будем работать, э, как бы и контактными. Также еще раз потом будем делать вот и чудесно получается, это очень интересно. Уже я уже вижу, что есть сравнение.